мастерит. Я подсматриваю за ним. Что ты делаешь? Признавайся. Проходит мимо человек, как он может узнать, открыто у нас или закрыто? Нет, табличка будет открыта, да? Да. И светиться будет. И даже моргать. О, мы будем как новогодняя елка, друзья, так что добро пожаловать. Кстати, скоро праздники, между прочим, самое время отремонтировать свои старые телефоны и кому-нибудь их подарить.